Номер 17. Да. Спасибо. Спасибо. Аплодисменты. Хочешь этот рингтон себе на телефон? Диджей 500 рублей, он у вас, друзья. Если просто хотите. Все-таки сыпется все из тебя сегодня. Вот знаешь, у меня, сейчас пока судьи думают, прям 3 секунды, да, у меня вопрос. Они в отличие от тебя, уже все надумали. У меня вопрос, почему вот, допустим, девчонки делают движение, неважно, вот эти и следующие были вот такое, да? Это красиво у них смотрится, когда мужики это делают, это мразишь просто получается. Вот такой вопрос. Что такое? Последний раз, когда я такое делал, я забыл про дату, был день ВДВ, пришлось бегать. Друзья, слушаем вердикт жюри. Раз, два, три. Единогласно. Спасибо большое, девчонки, спасибо. Номер 17 проходит следующий тур.